На конкурс дети читают стихи. Пикина Лола, 8 лет, город Нижневартовск. Береги природу, автор Ирина Трофимова. Чтоб радость завтрашнего дня сумел-то ощутить, должна быть чистую земля и небо чистым быть. А землю эту, не щадя, терзал за веком век и брал все только для себя разумный человек. Сейчас же кинули спасать природную среду. Но почему ж так поздно мы почуяли беду? Сквозь фабрик и заводов дым нам трудно разглядеть все те страдания, что земле приходится терпеть. Надолго ли хватит нам воды, коль растворен не яд? Надолго ли хватит всех лесов, где топоры стучат? Спасти поля, леса, луга и чистую гладь рек. Всю землю можешь только ты, разумный человек.